Правительство работает в полную силу. Бюджет был готов именно в те сроки, какие были необходимы для того, чтобы представить в парламент. Но дело в том, что не все параметры бюджета наши собственные. Вы знаете, что 2/3 параметра бюджета – это российская помощь. Только 27 декабря мы получили последние параметры нашего бюджета. И, разумеется, за 3 дня сделать этот бюджет, утвердить, послать в парламент мы никак не могли. Зато мы смогли добиться, что заработная плата для всех госслужащих в нашей стране поднимется почти на 50%. От 37% до 50%. На следующей неделе мы уже с Минфином выйдем в парламент и будем защищать наш бюджет. А первый квартал этого года мы будем работать по тем параметрам, которые были у нас в 2014 году. Что касается моей поездки в Иорданию, я хотел вам рассказать, насколько возможно, подробно об этой поездке. На самом деле эта поездка готовилась очень давно, полгода. И хорошо, что мы подошли к этому вопросу основательно и тщательно готовили эту поездку. Я поехал туда уже в ранге премьер-министра. Вы понимаете, что премьер-министра принимают по-другому, и премьер-министр может добиться больших результатов, чем какой-то простой гражданин или даже просто лидером партии. Был очень хороший прием. Встречался с 2 принцами. Были очень теплые встречи, и люди, которые меня сопровождали, которые отвечали за мое пребывание в стране, они были восхищены, были удивлены, потому что такое внимание королевская семья не оказывала давно никаким гостям. И я уверен, что у нас установятся очень теплые человеческие отношения. Я встречался вчера с нашим министром иностранных дел, и мы говорили о том, что нужно работать в этой стране. Нужно создать нам культурный центр, нужно, чтобы наше Министерство иностранных дел активно работало в этой стране. И мы в ближайшее время обязательно создадим этот культурный деловой центр. У меня была встреча с нашей диаспорой. Диаспора кавказская, которая живет в Иордании, всех обобщенно называют черкесами, вы это прекрасно знаете. И в этой диаспоре большой, на самом деле 100 тысяч человек, 8 тысяч абхазцев. 8 тысяч абхазцев. Очень солидные, очень интеллигентные. Они не знают своего родного языка, но они хотят помогать Абхазии. Среди них очень много коммерсантов. Я сейчас веду консультации и с нашим президентом, и с Центральным банком, придумываем экономические механизмы для того, чтобы они действительно могли помогать Абхазии. Мы ни у кого ничего не просим. Мы не будем делать так, чтобы это было какой-то просто дар Абхазии. Они должны получать свои дивиденды, но при этом они могут очень существенно помочь Абхазии, и мы хотим сделать такой механизм. Нам нужно обязательно открывать эти страны, открывать эти рынки, создавать экономическую возможность, чтобы мы могли зарабатывать в этих странах, и в нашу страну привлекать инвесторов из этих стран. У меня было огромное количество встреч с коммерсантами, которые готовы приехать после новогодних праздников и работать в нашей стране, вкладывать деньги. Какого рода проекты, в какой области вы обсуждали? Можете конкретизировать? Они очень заинтересованы в туризме. Они очень заинтересованы в предприятиях, которые имеют
нагрузку на энергоносители. Хотя с энергией у нас в нашей стране на самом деле очень дешевая, но не все в порядке. Но есть возможности это наладить. На днях я буду разговаривать со Асланом Басари, и мы будем находить выход для того, чтобы эти коммерсанты могли вложить деньги в нашу страну. Как всегда, самое важное, то, что мы можем продать в Иорданию. Вы знаете, что в Иордании нет ни литра своей пресной воды. Они готовы покупать у нас воду. И у нас будет очень много преференций, потому что мы будем действовать через нашу диаспору, солидную диаспору. Почему именно Иордания? Чем обоснован был ваш выбор именно этой страны? И второй вопрос по воде. О чем шла речь? О продаже воды бутилированной или о продаже сырья водного? Если можно пояснить. Если уж говорить о воде, что там в Крыму получилось с водой? Почему Иордания? Потому что было проработано давно, эта работа велась полгода, и мы оценивали, насколько будет успешна эта поездка и насколько будут понимать то, что мы говорим. Они готовы даже делать и большие политические шаги. Но я думаю, что это нужно подготовить для того, чтобы наш президент поехал туда, поговорил, познакомился. Невозможно приехать в страну и попросить: давайте вы нас признаете. Нужно сначала установить нормальные человеческие отношения. Нужно установить экономические отношения, сделать доверие друг к другу, а потом уже просить что-то. И я уверен, что мы пойдем именно по этому пути, начало уже заложено. Что касается воды, именно бутилированной, у нас есть возможность сделать такое предприятие. После этого я ездил на большую выставку, где смог подобрать все оборудование для того, чтобы сделать такой завод по бутилированию пресной воды. Мы будем делать в нашей стране, будем возить уже готовую продукцию. Мы не рассматриваем строить там завод, хотя такой вариант они сами предлагают. Ну, начнем пока с изучением рынка, с вхождением в рынок, а потом, если откроются такие перспективы, можем возить им туда пресную воду, как будет выгодно, посмотрим. Что касается крымского вопроса, этот проект очень большой, и продвижение будет не такое быстрое, как нам хотелось бы. Мы сейчас ведем переговоры с нашими партнерами, которые будут строить эти танкера, которые будут возить пресную воду. Полезны ли Абхазии взаимоотношения с Донецком, и можно ли с ними вести дела? Вы все следите за ситуацией в этой республике. Вы все знаете новейшую историю нашей страны. Мы сами прошли через все эти испытания. Наша страна прошла через все эти испытания. Опять же срабатывают известные отношения западных стран ко всем этим процессам. Проведен референдум. Люди проголосовали. Что еще нужно для самоопределения нации? Мы не вмешиваемся во внутреннюю политику Украины, но мы понимаем этих людей, которые сегодня живут в голоде, в холоде. И, понимаете, рано или поздно мир там состоится. И сегодня очень важно, кто с ними дружит. Мы не делаем непродуманных шагов. Сегодня мы, я считаю, должны наладить отношения с этим регионом. Там живет 6 миллионов человек. Существуют какие-то конкретные договоренности с российским бизнесом? О проектах, если да, какие именно?
у нас много интересных, очень больших проектов, которые должны бы осуществиться, но о них я не могу говорить, потому что очень много экономических изменений в России. Вот в конце января, во второй половине января будет видно, как настроены эти коммерсанты, чтобы вкладывать деньги в Абхазию. Но мы не должны ждать только коммерсантов, мы не должны ждать только инвесторов. Мы должны сами уметь привлекать и сами создавать эти предприятия. Задача, которая поставлена президентом нашей страны, задача нашей команды, это чтобы через 3-4 года жить за собственные средства. Мы должны сделать так, чтобы мы не обращались в Россию, и наша заработная плата не зависела бы от помощи России. Хочется вернуться к аэропорту. На какой стадии и на 100% это финансируется из российских средств? Или там включена все-таки определенная финансовая часть абхазской стороны? Абхазской стороны, к сожалению, там нет. Есть 1 миллиард рублей, которые вписаны по моему настоянию инвестиционный проект следующего года. Этот миллиард идет на обустройство аэропорта. Это взлетная полоса, оборудование и так далее. Но для того, чтобы построить всю остальную инфраструктуру, этого миллиарда, конечно, не хватит. И мы привлекаем именно российских предпринимателей для того, чтобы этот проект состоялся, чтобы они могли построить остальную инфраструктуру. Это вокзал, аэровокзал, это гостиницы, это транспорт там и так далее. Такая компания есть, мы с ними подписали соглашение, мы ждем от них наработок. Наша страна не состоится, в таком хорошем плане, бизнес у нас не будет процветать, инвесторов мы не пригласим, если у нас не будет этой инфраструктуры. Вы понимаете, чем больше мы откладываем начало строительства этой инфраструктуры, мы должны будем больше вложить денег в эту инфраструктуру. Все время, вы знаете, в доме, в котором они живут, дом все больше рушится. Когда начинаешь ремонтировать, через какое-то определенное время нужно будет больше денег вложить для того, чтобы это восстановить. Президент меня понимает и поддерживает в этом вопросе. Мы на межправкомиссии, мы говорили об этом, и мы защищаем этот проект и хотим, чтобы этот проект состоялся. Были отменены пошлины с 1 числа, по крайней мере, так планировалось. Какая сейчас ситуация и вообще что дальше будет с границей? Мы только начали работать, многие из нас только начали работать. Посмотрим, что будет. Должно быть много изменений. Но важно то, что президент России политически нацелен на то, чтобы переделать эту границу. Мы давно говорили, многие политики в Абхазии говорили о том, что нужно, наоборот, убрать вот эту границу, а границу с Грузией усилить, сделать настоящую границу. Эта работа впереди, но у нас есть большой договор, который заключили мы с Россией, и там есть пункты, читайте о том, что эта граница упрощается. Политическое руководство России об этом и говорит. Сначала нужно сделать границу с Грузией, сделать солидно, надежно, а потом ослаблять эту границу. Пока мы не обустроим эту границу, здесь особого ослабления не будет. И на это отведено, вы знаете, 2 года по договору. Какова ситуация с тем большим хранилищем сельхозпродукции, о котором вы говорили летом на одной из пресс-конференций? Мы хранилище успешно построили, ввели в эксплуатацию. Но, к сожалению, того, чего я хотел добиться, для того, чтобы мы могли бы полностью затарить это хранилище к Новому году и подождать, когда на рынке цены поднимутся и потом успешно перепродать, это фрукты не получилось. Потому что мы сдали объект, только в декабре месяце было смонтировано холодильное оборудование. И, к сожалению, оно смонтировано не так хорошо, не идеально для всей нашей продукции. Потому что когда
делали этот проект, была ошибка, потому что не востребовали технологию хранения. Чтобы успеть к следующему сезону, мы должны этим заниматься сегодня. И сегодня у меня была встреча, вот перед нашей встречей я говорил с теми людьми, которые обязаны это сделать правильно в следующем году. Предусмотрено ли в инвестиционной программе, в новой программе развитие зимнего курорта в Абхазии? Потому что вот этой зимой к нам небывалое количество людей прибыло, но, как оказалось, мы не очень готовы к приему людей. У нас, вы знаете, есть гениальное место в Гаграх, где можно сделать зимний курорт. У меня есть договоренность с инвесторами, что они будут делать этот объект. Главное, чтобы они не испугались, приехали. И инвесторы не российские, а инвесторы западные, которые знают хорошо этот бизнес. Они готовы приехать после Нового года и начинать обсуждать этот проект. Но с другой стороны, знаете, у меня есть идея, может быть, не ждать их, а может самим сделать этот проект. Может быть, привлечь, найти деньги в мире и самим сделать этот проект. Понимаете, я неоднократно говорил свое отношение к инвесторам. В экономике, конечно, без инвестиций прожить очень сложно. Но все страны, которые проходят тяжелейшие испытания, вот в какие-то такие моменты, инвесторы обычно выводят свои деньги сразу. Вот, например, в России что сейчас происходит? Инвесторы просто убежали из России. Сложное отношение у меня к инвесторам. Без инвесторов нельзя. Но многое нужно делать самим. Хотя бы проекты нужно сделать самим. У меня в планах сделать такие проекты и по Пицунде. Нам нужно самим сделать этот проект по курорту Пицунда. Не ждать инвесторов. Когда будет проект, это 50% успеха. И к этому проекту можно найти людей. Можно найти инвесторов. Да, многие считают, что, Беслан, в этом есть ошибка. Каждый инвестор захочет иметь свой проект. Но если мы сделаем хороший проект, если мы кого-нибудь сможем влюбить в этот проект, у нас этот проект состоится. Или у нас будет готовый проект, и мы найдем сами эти деньги и сами сможем сложить этот проект сами. У нас в Абхазии есть несколько тысяч пенсионеров, людей очень преклонного возраста, у которых нет российской пенсии и которые не успели по каким-то причинам получить российское гражданство. Насколько я знаю, в договоре есть какие-то возможности для предоставления в облегченном режиме гражданства этим людям. Вот какова их судьба? Будете ли ставить вы эти вопросы? Как они могут решаться? Проблеме переработки мусора. Есть ли у вас какие-то планы конкретные? И ясно, что очень дорогой мусороперерабатывающий завод, но и мы не скоро его решим, но вот я слышала неоднократно, специалисты говорят, что хотя бы полигон можно было бы сделать по правилам безопасности, куда свозить, брикетировать мусор и содержать его вот так, как это принято цивилизованно в мире. Вот если можно. Проект межправкомиссии предусматривает, конечно, и увеличение пенсий, как мы и обещали, нашим пенсионерам, которые не имеют российского гражданства. Но, к сожалению, вот параметры выглядят не так красиво, как, может быть, я докладывал несколько месяцев тому назад, но пенсия будет увеличена, начиная вот по нашей классификации, по нашим законам, как мы распределяем общую сумму, будет увеличена от 3 до почти в 10 раз по нашей внутренней классификации.
значит, минимальная пенсия будет 1500 рублей, а некоторые будут получать гораздо больше. Какая перспектива? Значит, когда мы встречались с Хлопониным, мы договорились о том, что в нашем большом договоре есть упрощенное принятие российского гражданства. Я разговаривал с нашим президентом, я получил добро. Я разговаривал вчера, поручил нашему министру иностранных дел, он на днях будет разговаривать с МИДом России и с консульской службой МИДа России в Абхазии, чтобы ускорить этот процесс. Мы за полгода должны получить все 11 тысяч гражданства российское. И тогда они получат хорошую российскую пенсию. Я говорил о том, что это будет очень сложно сделать, потому что у нас существуют огромные очереди, даже когда можно просто поменять паспорт, нужно поменять паспорт, у нас люди ночами там стоят, я знаю этот вопрос, и я Хлопонину говорил о том, что существует такая проблема, мы даже паспорт в нужное время поменять не можем, не то что гражданство получить. И мне обещали, что переговорят с МИДом, и это будет действительно в упрощенной схеме, увеличит количество работников здесь. Но многое зависит от нас, мы должны требовать, мы должны хотеть. Но с другой стороны, кто-то опять будет обижаться, кто-то будет говорить с иронией, но, понимаете, мы отдаем гражданство, просим гражданство у другого государства, как мы должны создать свою экономику для того, чтобы наши пенсионеры получали солидную пенсию в своей стране, а не перебрасывать эти проблемы другой стране. По мусоропереработке. За 3 месяца мы перебрали все проекты возможные по мусоропереработке. В нашей инвестиционной программе 2015 года существует цифра в 400 миллионов рублей для того, чтобы сделать переработку мусора в нашей стране. И моя задача, чтобы мы уложились в этот проект. И мы нашли фирму, мы заключили предварительное соглашение, и мы начинаем работать с этой фирмой. За этот год мы должны сделать этот завод переработки мусора. Единственное, что меня волнует, единственный нюанс в этом проекте, меня волнуют тарифы, по которым будут собирать этот мусор потом. Есть такие предложения, давайте мы вам сделаем все за наши деньги. Абхазии не нужно ничего вкладывать, мы сами все к вам построим, и все будет работать с иголочки. А я спрашиваю у них, ребята, а на чем вы будете жить дальше? Какие вы тарифы? И они начинают говорить о тех тарифах, которые они хотят возложить на плечи наших людей. И эти тарифы неприемлемы. Понимаете, никто просто так не будет вкладывать деньги. Я, конечно, хотел за инвестиционные деньги построить этот завод, и вот эти 400 миллионов оставить для того, чтобы потом инвестировать нашим людям, чтобы поддерживать эти тарифы. Но, к сожалению, никакое российское законодательство не даст нам это сделать, это невозможно сделать. Потому мы должны построить свое предприятие, сделать это недорогое предприятие, эффективное предприятие, и чтобы тарифы были минимальные для населения, чтобы это предприятие не разорилось. Мы очень этим серьезно занимаемся. Этим занимаемся, потому что есть надежда, у нас есть 400 миллионов российской инвестиции в этом проекте. Если каких-то денег не хватит, там 500 000 там, и так далее, по статье нам можно перебросить, мы попросим наших российских коллег, чтобы можно было перебросить, доллар подорожал, но я уверен, по тем наметкам, которые есть, по той наработке, которая есть, мы уложимся в эти деньги, и мы очистим нашу страну от мусора. Мы встречались с турецкими предпринимателями, которые привезли в Абхазию ряд каких-то бизнес-проектов, в том числе реконструкция здания Совнина. Ну, там была и посадка каких-то груш, сельское хозяйство, развитие сельскохозяйственной отрасли. Скажите, пошли ли эти проекты за пределами вашего кабинета и этих разговоров? Честно говоря, это видное здание в Абхазии. Я хотел бы, чтобы это принадлежало нам,
и принадлежала, никуда не уходила. И из этого не делали бы гостиницу. На самом деле многим нашим структурам самим сидеть негде. И мне кажется, мы не должны это здание никому отдавать, мы должны восстановить это здание. А что касается приезда турецких бизнесменов, на самом деле этой весной этот проект состоится, мы посадим 2-3 гектара этой груши и попробуем. В обществе муссируются слухи о вашей отставке, о том, что вот вы не очень долго собираетесь работать на этом посту. Мне бы хотелось, чтобы вы ответили не дождетесь. Мне поверил и меня назначил президент нашей страны. Пока он не скажет: Беслан, ты не выполнил свои функции, ты должен уйти, я никуда уходить не буду. Слухов очень много, как я подрался, как я с кем-то подрался в кабинете, даже называют эти фамилии. Все это неправда, потому мне хочется с вами чаще встречаться и вам напрямую рассказывать это. Ни с кем я не подрался, с этими людьми, о которых говорят, как раз у меня очень теплые, нормальные отношения, рабочие отношения. Я наметил себе на 2015 год около 40 проектов, которые нужно осуществить. Завтра в нерабочий день я встречаюсь с нашими вице-премьерами, и мы обсуждаем, как мы это будем реализовывать. 40 проектов. Наш бюджет сегодня 3 миллиарда рублей. Около 5-7 больших организаций, которые в принципе и составляют весь наш бюджет. Если мы сможем реализовать из 40 хотя бы 8-10 проектов, мы удвоим наш бюджет. Я на самом деле много работаю, мне моя работа нравится. Я хочу принести пользу стране. Планов у нас много, никто не собирается сдаваться. Очень сложно, очень будет сложно нашей стране, потому что мы зависим от российской экономики, мы зависим от рубля. Мы многие вещи не можем регулировать сами. Мы должны в любом варианте создать свою экономику.